Блин, мне только что запись началась. Да, я тебя убью! Грязь! Все пытаются этот шедевр заснять. А можно рядом шарик? Ребята, сейчас играем рыбаки и рыбки, разнимаемся по 3 человека. Вот мы вместе. Так, аккуратно, я снимаю. Снимай. 3 человека можно. Смотри! Так, давайте. Рыбаки и рыбки, идем играть. Здесь жарко. Ха! Встаем, играем рыбаки и рыбки.